хочешь такую же идеальную стеклянную кожу, как у кореянок? Тогда лови этот залипательный ASMR уход. Надеваем специальные очищающие пэды на пальчики. Добавляем воды, массируем лицо. Вы только посмотрите, сколько густой и мягкой пенки. Она шикарно растворяет макияж и вытягивает загрязнение из пор. Смываем пенку. Теперь наносим успокаивающую сыворотку для того самого влажного сияния. И финальный штрих – увлажняющий пептидный бальзам для сочных губ. Кожа просто сияет. А чтобы добиться такого же глубокого салонного очищения дома, я обожаю использовать аппарат для ультразвуковой чистки лица от Deichmann. Он бережно убирает черные точки, не травмирует кожу и усиливает действие ваших любимых сывороток.